чему-то мы научили вас, чему-то вы научили вас. Но прежде всего я вам желаю оставаться людьми и любить людей. И тогда в трудную минуту вы найдете того человека, который подставит вам свое плечо. А в минуты радости действительно вам, к вам придут те люди, которые искренне хотят за вас порадовать. Дорогие наши дети, горячо любимые, Выпускники 9 класса, 11 класса, мы вас искренне поздравляем. Все мы родом из детства. Страница жизни детства уже перевернута. Я желаю, чтобы во взрослой, на взрослом вашем пути, во взрослой жизни, те знания, которые вы получили в нашей гимназии, обязательно вам принесли пользу. Чтобы на вашем жизненном пути встретить Помогли бы вас по достоинству, помогли бы вам. Успехов, счастья, благополучия. Жизнь — это шанс. Воспользуйся им. Жизнь — это сокровище. Береги его. Жизнь — это судьба. Пусть вам судьба всегда благоприятствует. С праздником, наши дорогие! Дорогие услуги, уходящие, еще остающиеся. Каждый учитель на протяжении долгих лет отдавал частицу своем сердце. Из за заботы учебы, сегодня здесь были младшие классы, говорили о тяжелых ранцах. Стали э, легче ваши сумки, стало там меньше книг, но это уже с иронией. Долгие годы мы вас учили чего-то, и я повторяюсь, и вы учили нас. И сегодня звуч прозвучал или звучать еще будет последний звонок из детства. Заканчивается детство. И всегда уходящие говорят, вот надо быть в школу, не понимая о том, что надо быть в детстве. Это ностальгия о детстве, которая, к сожалению, уже никогда не повторится. Я желаю вам крепкого здоровья в вашей будущей жизни, потому что здоровый человек будет счастливым всегда, а нездоровый никогда не бывает счастливым. Помните, что главное в жизни это духовные ценности. Читайте книги. В них все написано. И вы будете очень мудрыми людьми. Какое счастье быть, наверное, образованным. Получив образование, старайтесь быть еще и образованными потому что образованный человек очень интересный человек, и к нему все тянутся. И еще одно. Помните, человек рождается не для веселья, а для очень тяжкого труда. Трудитесь, и все воздастся. Помните, что в этой жизни нужно очень большое желание для того, чтобы достичь цели. О времена он нравы, говорили древние. Времена меняются, но нравы остаются. Любите людей. Какое счастье любить людей, говорит Чехов, и вам воздастся. Помогайте людям, и вам тоже воздастся. Мы будем скучать о вас. Помните, две школы всегда будет открыты для вас.